Всем добрый вечер. И у нас рубрика «Круглый стол в докторате». Да, я давно не появлялась. Эфир мы проводим вместе с медиком Анастасией Федоровской и ветеринарным терапевтом Ольгой Степановой. Да, и сегодня у нас встреча будет с Анастасией. Так, вот Настя присоединяется. Угу. Сегодня мы поговорим о такой теме, которая сейчас актуальна среди детей, среди взрослых. Это кашель, да, то есть кашель. Так, сейчас я... Настя. Кашель, как с ним бороться и почему он нас так мучает, да, и сколько видов бывает этого кашля, да. Анастасия, здравствуйте. Добрый вечер. Так, меня хорошо видно, слышно? Да, У все меня хорошо. в стоячем состоянии как-то не очень совсем удобно. Но Да. если хорошо слышно, то замечательно. Конечно. Добрый вечер, Кристиночка. Добрый вечер Да, всем, Настя, кто к нам присоединится. я вас уже представила, да, и рассказала, какая тема у Спасибо. нас будет сегодня, да, ну вот про кашель. Про кашель, да? Расскажите. Да. Мгм. Это так сейчас актуально, особенно сейчас, когда и вакцинируются, и болеют, да, в таком большом количестве, да, и что характерно, довольно часто заболевают и вакцинированные, да, те, которые, казалось бы, защищены, защита где-то 60% от вакцины, чтобы не заболеть этим замечательным вирусом, да. Вначале, конечно, я хочу сказать, что больничный выдается на 2 недели при заболевании, когда ковид положительный, да, и уже какие-то есть симптомы, температура, какое-то покашливание, где-то боли в животе появляются, да. И вот первые признаки, когда хотелось бы уже избавиться от кашля, если вирус уже соскользнул в легкие, да, и в бронхи. И вот этот раздирающий просто сухой кашель, вот он. Что нужно сделать с сухим кашлем, Кристина? Вот как ты думаешь, когда он Сухой кашель. сухой? Да. Вот Ну, когда он сухой, его надо как-то, сухой кашель, видимо, тогда, когда он уже упал, да, его надо как-то оттуда добывать теперь. вот так же, как корочку хлеба, когда она сухая, чтобы нам легче Да, жевать. запивать Надо водой. размочить ее, да, Мгм. и чтобы этот сухой кашель превратился во влажный кашель, да, чтобы Мгм. он был, как говорят, продуктивным кашлем. Что для этого нужно? Во-первых, пить горячее молоко с содой, с чайной ложкой соды без горки и с чайной ложкой сливочного масла, потому что при заболевании легких нужны жиры, и нужны животные жиры в первую очередь, да. И вот очень хорошо вот этот коктейль помогает разжижить эту мокроту. Очень хорошо помогает сироп солодкий. Чайная ложка на полстакана тепло-горячей воды. Сколько вы можете. Холодную лучше не пить воду, да, А лучше вот все-таки пить горячую, да. Да, а вот есть такие люди, которые говорят, что они солодку терпеть не могут, да. А она в Она горчит разбавлении. или что там у нее за вкус, я даже не Нет, пробовала. она сироп сладкий, и она сладкая. Можно Ага, тогда заваривать корень солодки, да, но ага, делать навары, не заливать кипятком, а вот корень, который уже продается, он как волоски такие, да, этот мгм, корень, имеет вид, и тоже где-то чайную или десертную ложку в термос и заливать не кипятком, а водой температуры где-то 80-90 градусов и на полчаса, на 40 минут в термосе. Это будет получаться так называемый навар, да, мгм. и то есть все полезное экстрагируется из корня, и вот в таком виде по полстакана, по стакану 2-3 раза в день выпивать. Это очень хорошо. Да, Настя, а что делать, если не помогает молоко с маслом, с медом, с содой? Потому что я этот способ тоже испробовала, мы с ребенком Мгм. испробовали еще до того, как появился Да, да. ковид-вирус. Ну да, дети Мне же кажется, мы уже болеют. тогда переболели им, потому что у нас как раз в августе 2019 года мы с ним оба Мгм. заболели таким страшным кашлем, и мы перепробовали все народные средства, и редьку с медом,
и мед с луком, и вот молоко с маслом, содой, да. Да, да, Мы да, да. перепробовали Очень хорошо. кучу разных сиропов, нам ничего не помогало, вообще ничего. Ну, сироп, я хочу сказать, что сиропы, ну, не рекомендую, да, почему? Потому что они сладкие, да, а сахар, как правило, является, ну, закисляет среду организма, и там размножаются, наоборот, вирусы и бактерии. Лучше все-таки, ну, брать что-то кисленькое, да, но сам корень солодки, да, он имеет сладковатый привкус. Очень хорошо горячее молоко наполовину разбавить с боржоми, потому что боржоми, вода минеральная, да, она имеет много карбонатов, то есть соды. М. И вот детям, особенно через трубочку, это очень нравится, дети пьют. И очень хорошо, если нет температуры или высокой, да, или если температура 37,2, 37, 37,3, очень хорошо делать аппликации, да. Я сама на себе пробую, у меня как побочный эффект длительный кашель, как мне сказала семейный доктор, вы долго будете кашлять, да. И вот по М. утрам действительно очень тяжело откашляться. И я что делала? Какие аппликации? Я брала ржаную муку с медом и ну, как тесто собирала это все. Мгм. Кстати, очень хорошо в эту смесь, пока она еще не совсем густая, добавить, натереть на терочке немножко, хотя бы, ну, я не знаю, пол чайной ложечки имбиря и сухой порошок горчицы. Это так называемая и отвлекающая терапия будет, да, и сделать такую густую смесь, густое тесто. И я что делала? Раскатывала в виде колбаски, заворачивала в пергаментную бумагу, и в холодильнике она лежала. Вот мне нужно, допустим, две лепешечки. Я отрезала один кусочек, два, раскатывала, прикрепляла. Вот лучше всего прикреплять под ключицы, где бронхи, не на область сердца, да, и с правой стороны тоже можно три лепешки. Если это у нас воспаление легких, то на нижние отделы, сзади, спереди можно прилепить. Сверху закрыть чем-то холщовым натуральной тряпицей какой-то. Я делала на салфетку бумажную просто, да, которая, ну, чтобы не запачкать, допустим, одежду. И на всю ночь. Или Она хотя бы согревает? Она согревает? оно разогревает, да, и мы получаем какой эффект? Во-первых, глубокое прогревание мы получаем, и мы получаем капилляры, которые на поверхности находятся, у них улучшается кровообращение, да, то есть отвлекающая терапия не такая отечная, получается слизистая бронхов и этих мелких бронхиол, и мокрота, которая там в свободном пространстве, она лучше откашливается, да. И очень хорошо, обязательно, я рекомендую. Ну, способов, конечно, выведения мокроты очень много, Кристина, как ты сказала. И редьку вот делают с медом, да. Очень хорошо брусника. Брусничные чаи делать, заваривать. Или листья, или сами ягоды. Клюква очень хорошо. Мгм. Периодически обязательно пить вода с лимонным имбирем. Во-первых, нам нужно разжижать кровь, чтобы она не была густая, чтобы она лучше двигалась, да. И очень хорошо диафрагмальное дыхание, это можно найти, но я сегодня сама попробовала дыхание Пострельниковой. Я давно знаю этот метод, да. Он в чем заключается? Мне очень понравился. Это просто мы стоим ровненько, да, и у нас очень резкий и шумный выдох через нос. Вот, например, да, то есть вдох, да, я правильно сказала, вдох через нос. Выдох. Вы сказали про выдох. Мгм. Вдох. Вдох, я перепутала. Мгм. Вдох делаем, да, например, 8 раз. И Мгм. вот это какой метод? Почему этот метод хорош? Мы насыщаем кровь кислородом, Вот. кровь, Голова может кровь. начать кружиться, и это будет нормально, Да, да? но не Так. сразу. Можно Мгм. передохнуть, подышать. А почему голова сразу начинает кружиться? У кого-то зажато все. А Да. дело в том, что при этом способе дыхания работают у нас здесь мышцы, работает грудная клетка. Если мы дышим животом, то мышцы живота, печень, селезенка, все органы практически участвуют в этом дыхании. Этот способ еще хорош чем? Когда ну, теряется голос, ларингиты, тоже очень хорошо. Я вот пока стояла на остановке, я 5 раз по 8 сделала эти вдохи, да, Мгм.
Выдох, он сам по себе как-то идет, да, но шумно делать вдох и частый вдох, да. И даже можно делать, вот руки поставить, локти к себе прижать, да, ладошки раскрыты, это у нас выдох. А когда делаем вдох, наш шумный, мы ладошки сжимаем, вот. Мгм. Я еще знаю, в йоге есть такое упражнение, где на вытянутые руки. Вдох-выдох, вдох-выдох. И тоже Вот очень разжимаешь, удобно. сжимаешь. Да, вот Да-да-да. так. У Мгм. Стрельниковой точно так же есть упражнение в виде кошечки, когда наклоняться нужно, да. Мгм. И это очень хорошо при ковиде, да, когда очень важно задействовать легкие, чтобы не было никаких застоев. И очень хорошо, конечно же, жаль, я не взяла, у меня здесь нет, крем Тормарол, да, вот компании Сизл, который обладает тоже и Согревающий. согревающим действием, да, и Мгм. улучшает местное кровообращение. Очень хорошо работает. У него не обжигающее действие, а именно глубокого прогревания. Ну, за счет эфирных масел и экстрактов трав, конечно же. И хорошо ингаляции. Я очень многим советую содово, когда нет температуры, еще раз хочу заметить, да, содово-масляные ингаляции с эфирными маслами можно, да, можно добавить на кончике ножа буквально вьетнамской звездочки, там сплошь эфирные масла, тоже Мгм. облегчается дыхание, и можно добавить 1-2 капли йода. Ингаляции можно делать 2 раза в день. Очень хорошо, да. И вот эти аппликации, если мы будем делать, тоже очень хорошо. Именно ржаная мука, мед. И по желанию добавить, как я говорила, имбирь, сухая горчица. И можно еще аппликации делать картофельные. Я в свое время детям делала, да, мы за неделю избавлялись от жуткого и тяжелого кашля. Варится картошка, да, я, как правило, 2 варила, средние картофелины до готовности, прямо в мундире, брала марлечку или тонкую какую-то ткань, я ее разминала в виде лепешки, тельце я мазала медом, вот грудку впереди и между лопаток сзади. И одну картофелину, завернув ее предварительно вот в эту марлечку тоненькую, и несколько слоев тонкого полотенчика, да, чтобы сразу можно приложить, чувствовалось тепло. Можно попробовать, ну, к щеке, чтобы это было Мгм. приятно. И спинку. И вот мы сидели, мы смотрели или мультики, или сказки смотрели. Стало уже немножко прохладнее, снимаем один слой ткани, прикладываем дальше. То есть это долгое тоже сухое вот это прогревание, тоже очень хорошо работает. Ну и также ингаляция над картошкой, старые бабушкины методы. Да, но это в том случае, если нету высокой температуры, Температура, да, если воспаление температура, легких, то как конечно. бы не рекомендуется. Да-да-да, только в случае, когда падает температура. Мгм. Конечно, в первую очередь избавиться от температуры. Мгм. Это вот эти основные способы, которые мамочки, как правило, не знают, да, я им рассказываю. Кстати, не сказала про прополис. Натуральный антибиотик. Детям по 5-10 капель есть настои, водные настои, да. Ну, взрослым можно спиртовые настойы, можно капать прямо под язычок. Очень хорошо работает тоже. Жевать прополис очень хорошо, как жевательную резинку. И тоже хорошо очень, во-первых, улучшается слюноотделение и орошается, вот дезинфицируется вся ротовая полость и гортань, и тоже улучшается, ну, как бы отхаркивающее, да, вот этот эффект. Так Мгм. что способов действительно очень много. И хотелось заострить именно внимание вот на таких простых очень способах, когда и взрослым, и детям, которые годятся. Кстати, расскажу еще один секрет, как ее называют, хреновуха. Я об этом методе тоже недавно узнала, но действенный, просто потрясающий. 300-400 граммов хрена, берется корня хрена, Мгм. зачищается, конечно же, моется и пропускается через мясорубку. Кладется вот эта смесь, каша в 3-литровую банку и комнатной температуры добавляется воды. Ну, 3 литра. Разболталась эта смесь, и по 6 столовых ложек каждые 3 часа. Это для взрослых, детям можно меньше. Это, конечно, он хрен немножко рисковат за счет того, что там серы еще очень много, да. Можно, ну, чем-то заесть, чем-то кисленьким, ну, если кому-то хочется, там можно пососать потом меда немножко.
но работает в течение дня. Просто удивительно. За несколько дней можно избавиться тоже от этого кашля. Это тоже давнишний метод, который, ну, которым хочется поделиться, в общем-то, потому что людям тяжело, переносится очень тяжело, особенно в возрасте, если человек заболевает, они просто беспомощные становятся люди, ничего не могут делать, сил нет. И вот Мгм. такие Спасибо простые большое. способы, да? Спасибо, Настя. Да, мы будем завершать, у нас время, да, мы такие Да-да-да-да. Мы недлинные эфиры недолго будем понемножку. проводить. Мгм. Да. Спасибо всем, кто Спасибо слушал. большое, Кристина. Да, Спасибо, кто спасибо нас вам, слушал. Да. Всего Анастасия. доброго. Да, всего доброго, пока.